Если ударить огонь, то он искрит. Но что мне удары, если сама кулак? Снаружи прохладно, так как огонь внутри, а тьма безопасна, если сама я брак. Там все обгорело, кислород стал угарный газ. И почему он угарный, если мне не смешно? Сожгла, не согрела. Так случается каждый раз. Пироманы пожарные, в сущности, это одно. Две половины, а значит, что я цела. И все, что мне нужно, проветрить, оставить окно и сажу отмыть от небьющегося стекла. Мое сердце горело глаз. Мое сердце закалено. Спасибо. А второе такое. Инструкция к основной подружице, наверное. И вообще о моем отношении к людям. Я не буду морщить лицо, если ты ешь еду из Макдака. Мне все равно, кто ты, студент МГУ или платник с филфака. Абсолютно. Не важен твой выбор, Аллах, Иисус или Будда. Но если ты орешь на официанта, общаться с тобой я не буду. Мне наплевать, едешь в Поршете или на самокате. Я уважаю твердое «нет», когда с тебя уже хватит. И, наверное, холодно бродить по свету в дырявых ботинках, но это дело твое. А мое — жизнь ума и инстинктов. Со мной можно все. Пей боржом, если хочешь, или плещись в алкоголе. Я с разных сторон, я во всем. И я многое знаю о боли. А когда точно знаешь, ну каково это? Когда делают больно, то обидеть другого возможно, ну разве если невольно? Это значит лишь то, что ты не мерил чужую шкуру. О причинении боли на зло, ну, противно, блядь, моей натуре. В общем, мы заодно, если плечо к плечу, разнимаем драку. Но мы никогда не подружимся, если ты вредишь человеку или обидишь собаку. Вот так. Еще так очень люблю, как сказать, разбирать слова, и одно из них такое слово обожаю, которое мне вдруг пришло в голову, откуда оно произошло. Я задумалась и написала стих, а во что оно вылилось, ну так получилось. Обожаю, значит, превращаю в Бога. Вслушайся, что значит это слово. Обожать. Увидеть космос у земного. Лучше только я разочарован. Скажешь, что разочарован — это плохо? Не согласна. Что плохого в правде? Плохо жить в иллюзиях, как лохи. Предпочту поджечь их, как петарды. Предпочту хлопки от взрыва грудью накрывать, чем тешиться надеждой. Если набиваешься мне в судьи, дай узнать, что под твоей одеждой. Дай взглянуть, что у тебя под кожей. Кровь, огонь, вода течет по венам. Что в футляре? Чем заполнен ложью? Да и что? Признайся откровенно, откровенно, вены открывая. Для ножа с резной рукояткой, с гравировкой «Правда» разрезаю. Выдерну чеку, ты будь взрывчаткой, разнесет, пускай не настоящих. Настоящих только отрезвит. Выбор есть. Витриной быть блестящей, быть собой или только делать вид. Спасибо. Ладно, чуть-чуть разбавлю таким страстным творением. А во мне кипит кровь. Я горячий испанец, танцующий танго. Резко вздернута бровь, я дыбы, я рывок, я копыта мустанга. Во мне плещется страсть, я разгон, столкновение скал с океаном. Я червовая масть, я раскат, я порыв, я спираль урагана. Никому не унять, лопнет лассо и выгнутся петли дверей. Если хочешь понять, научись понимать зверей. Направление ветра и логику хода морей. Спасибо.
что-нибудь доброе хочется почитать. Что? Про любовь давай. Да. Или нет? Давайте про любовь. Про любовь. Ладно, сначала хорошее, потом плохое. Это такая, так сказать, ну, в общем, вы поняли, что поймете. Даже если не поняли. Снова лето катится к концу. Этим летом я не видел моря, но я встретился лицом к лицу с тем, что важно просто априори. Белой ночью черные мосты, и в руке рука скользит сквозь пальцы питерские крыши, я и ты, смешано дыхание скитальцев. Блеск ночной Москвы, короткий сон, лотосы на дне прозрачные рессы, в общем, знаешь... Если ты влюблен, дни легкие, как пузырьки в дюшесе. Снова лето катится к концу. Я в своих предчувствиях упорен. Зверь к ловцу идет, творец к творцу. Вот что важно просто априори. Спасибо. И логичное завершение любви. И мои выводы на счет. Когда уходит любовь, накрывает такая тоска, что не хочется пить и даже поехать к морю. Иногда она каплями режет мои два виска, но в целом я счастлив и абсолютно спокоен. В целом я цел. Я живу и смотрю на небо, я помню, что после бурь, ну, обязательно будет штиль. Ты зачем ты стираешь память, словно я в твоей жизни не был, но я знаю, что время само превратит нас с тобой в утиль. И будет хотеться жить, и душа распахнется снова. Остановится звон пустоты, сердце снова свой ритм найдет, и будет новая боль. Да я не жду, но я к ней готова. Ничего не боюсь, потому что все проходит, и это пройдет. Спасибо. Парочку прочту. Такое прочтение такое. Вот это. Все говорят, что надо быть собой. Но косо смотрят, если ешь руками. Ну, то есть разрешают быть, не нарушая строй. Чуть что, вонзаясь ядовитыми клыками, облизывают злыми языками. Сломай же об меня клыки, я камень. Все говорят, живи, ведь жизнь твоя, и что не нужно слушаться ничьих советов, за исключением того, кто благо для тебя. Но как мне точно знать, что благо это? Никто, кроме меня, не чувствует, как это, не может ощутить давление внутреннего света. Пусть это даже самый близкий друг. Он только часть огромная, но все же кто может дать гарантии, что это не испуг, забота точно... Но с подменой кожи. Если любить позволено мне осторожно, то быть собой при этом псевдо можно. Кто может знать, на что способен ты? Ты сам-то знаешь. Очень сомневаюсь, но рушить сокровенные мечты и страха подтвердить сомнения, я воспламеняюсь, пардон, мон шер. Я в это не вмещаюсь. Я верю, если что-то есть внутри, что не дает тебе спокойно жить и точит, тогда закрой глаза, закрой и посмотри, чего твоя душа на самом деле хочет, и убедись в том, что она не кровоточит. Спасибо. Такое стихотворение, это такое, как назову это молитвой самой себе, когда мне тяжело, я... Пытаюсь вспомнить, кто я есть. Пусть не сделают меня дурным плохие времена. Пусть мне хватит сил остаться добрым. Пусть не дрогну, если соскочили стремена, и не стану гордоливым, оставаясь гордым. Пусть уверенности хватит подойти к звезде, что лучом влечет меня за подбородок. Пусть мои потребности в гнезде не затмят борьбу за самородок. Пусть не успокоюсь, не усну, до тех пор, пока не раскопаю и пока не дернет за блесну рыбка-самородок золотая, истина и суть моя.
Нагая. Спасибо. Ладно, закончу таким последним веселеньким. Не знаю, веселенько оно или нет. Ну, попробуем. Иду, ору, под музыку в ушах, и щурюсь на весеннем солнце, подмигиваю детям во дворах. А что еще? Да что мне остается, танцующей походкой мимо вас? Спасибо тем, кто просто улыбнется, коплю на синеву для серых глаз. А что еще? Да что мне остается? На улице, в кафе или в сети цепочкой пусть добро передается. Свети в ответ, пожалуйста. Светить — единственное, что нам остается. Спасибо. Допустим, Надя, земляной пол номер 320, китайская мячка, дорогая, аплодисменты.